рассветной тиши, где сплетаются корни и тени, разорвал темноту сбитый выдох, похожий на стон. Лес застыл, наблюдая, как воин, не встав на колени, погружается в кровь и в пылающий выжженный сон. Отброшено легкое в спешке ночное убранство, Едвига босая скользит по прохладным доскам. Она здесь закон, она судья, что читает пространство, но чужая беда бьет по собственным нервным вискам. Распахнута дверь на постели, измученный в схватке с фантомами прошлого, бьется в агонии он, как туго натянутый лук, где ничто не в порядке, где в каждой из мышц непрожитый, неконченный стон. Она опускается рядом, касаясь ладонью сплетенного узлом дыхания, снимая туманный, магия теплой, живою струится погоней, распутав клубок из невидимых ноющих ран. Не сказками лечится сталь, что разбита о камень, не жалостью лечится воин, забывший покой. И там, где в груди полыхает безжалостный пламень, смертельная боль усмиряется женской рукой. Им дар этой встречи пока до конца не понятен, две равные силы, спасавшие мир от потерь. Но тот, кто всю жизнь для других был и щит, и распятие, становится просто живым человеком теперь. Он резко открыл глаза, серо-голубые, пустые, и сразу отсек: просто сон, дурной сон, ерунда. Голос хрипит, но движения снова стальные, привычка беречь от себя, заслонясь, как всегда. Хватает свой меч, чтобы спрятаться в лязге металла, бежать в дисциплину от взгляда ее темноты. Пойду разомнусь в этом ровности больше, чем надо. Едвига усмехнулась устало, сжигая мосты. Ты только дров, воевода, не руби сгоряча. Поддевка звучит вместо нежного, мягкого слова. Он молча уходит, дрожит напряжение плеча, и ночь отступает, но дышит предчувствием снова. Скрипнула дверь и ударила свежесть в лицо. Во дворе, на земле, там, где влажной росой дышит хвоя, он рубит мечом, разрывая безумья кольцо, вырезая из памяти кровь не прошедшего боя. Косой выпад, возврат и бросок напряженного тела, ни грамма рисовки, лишь точный смертельный расчет. Едвига стоит у окна, молчаливо застыв у предела, и смотрит, как холод по капле из парня течет. Он вытравляет из жил свой липкий животный страх. Он держит за долгом пространство, со свистом рубя, но даже спасительный древний неистовый взмах усилен, когда ты не держишься ради себя. Вдруг звон битого стекла оборвал ее мысли. Тяжелый, густой аромат потянулся с полов. Симон над разбитой склянкой упреки повисли. Едвига заходит, не тратя бессмысленных слов. На полу сладкий яд, лепестки и разбитая склянка, а в центре сидит фамильяр, излучая упрек. Его черная шерсть в розовых пятнах подлянка. Он сгрыз ценный дар, преподав себе глупый урок. Сидит и глядит так, как будто
будто весь мир виноват, что рыба лежала там, где ее чуял пират. Она хочет сердиться, съел чешую морской девы, но смех прорывается, сбросив ночной тяжкий груз. Симон распушил хвост, исполнен кошачьего гнева. Верни мне мой цвет, это жуткий, немыслимый вкус. И что теперь скажет сорока, русалка и леший? Яда, сними этот розовый мерзкий позор. Но ведьма, устав от ночных и утренних брешей, с улыбкой выносит ему свой простой приговор. Походишь, и так будет впредь неповадно соваться. На полках запретных лежат не игрушки, пойми. И гордый фамильяр, не желая с позором смиряться, растаял в пространстве обиженным духом земли. В заповедном лесу правит древняя строгая мера. Здесь ведьма судья, но и дом для уставших сердец, где в розовых пятнах ворчит, как чудная химера, где раненый воин находит покой наконец. И нет здесь чудовищ, что снятся глупцам в страшных снах. Здесь только очаг, что стоит на незримых весах. Улыбка сошла, лес опять шелестел о тревоге. Кто-то жег его кору, оставив слепой рубец. Невидимый враг проходил, не касаясь дороги, как тень ускользая от гнева, как подлый беглец. Это злило ядвигу ее монолитная воля, готова была разорвать всех за эти края. Но мысль о мужчине мешала ей больше до боли, ведь привязанность риска-то знала она для себя. Опасно не чувство, решила, опасно вранье. Смирись с этим, сердце, иначе упустишь свое. Нужна ключевая вода для настоя и зелий. С пустым деревянным ведром она к двери пошла. Шагнула, и дверь распахнулась с порывом метелей. В дом финист ворвался, отрезав ночные дела. Ведро соскользнуло, опора ушла из-под ног, но резкий рефлекс удержал ее крепче тисков. Мужские ладони спасли от падения в порог. Надежно и жестко, без лишних бессмысленных слов. В грудь врезалась крепко удар, сердце жар и металл. Запах утренней свежести леса и тающих льдов. Он сверху смотрел, и внутри у него бушевал остаточный жар неизлитых, непрошенных снов. Она осознала внезапно ни чар, ни щита. Ее суть пропустила ее, не почуяв угрозы. От этой пугающей правды внутри немота, в которой все прежние правила стали занозой. Спасибо слетает с губ тише, чем шелест ветвей. Пусти, и он тотчас отводит тяжелые руки. Отводит их бережно, но остается при ней. Стоит, словно страж, презирая душевные муки. Она поднимает ведро, чтоб прервать эту связь, но финист уверенно душку из рук забирает. Я воду набрать обещал, говорит, не таясь. Босой по камням я тебя не пущу, он решает. Командуешь, бровь изогнулась в иронии вновь. Лишь здравый смысл прозвучало спокойно и прямо. В суровой заботе не пишут стихов про любовь. Она просто служит щитом непреклонно.
упрямо. Она обувалась, а он неотрывно смотрел. Рубить дрова надоело, с усмешкой спросила она. Он понял поддевку, и взгляд его вмиг потемнел. Я здесь не держу тебя, плата твоя не нужна. Остаться решил, так не нужно рубить каждый день, доказывая свое право на место у очага. Ты здесь не в счет, долго отброшена ложная тень. Он замер, как будто под дых, пропустил от врага. Опасно, ты быстро видишь, куда я хочу убежать. Ответил он глухо, уставший скрывать и молчать. О, как тяжела броня тех, кто рожден защищать! Как трудно поверить, что жизнь их чего-нибудь стоит, где нужно не бить, а всего лишь учиться дышать, где сломанный меч хранительница тихо моет. Любовь в дивных землях — это взрослая строгая нить, дающая право израненной стали остыть. По тропинке, сужаясь, темнеет прохладная мгла. Между сосен скользит золотистый играющий свет. Как ты жил, воевода? Дорога сжигала дотла. Она бросила вскользь, не давя на поспешный ответ. Он шагнул через корень, сдержав мимолетную дрожь. Всяких случаев в жизни хватало, ответил он сухо. Где сначала приказ, ну а после кровавая ложь, где несут на щитах, и земля от стенаний оглухла. Остаются лишь кари да зола, да погибшая рать. В его ровных словах застарелая рваная рана. Та мужская привычка все прятать и не вспоминать. С малых лет приучали, Ядвига спросила нежданно. Князь забрал в 10 лет, моя мать растворилась как дым. До сих пор глупо верю, что прячется где-то живая. Но Гвидон меня взял, когда я оставался один. Только в дом не пустил, словно память чужую скрывая. Он не вел тебя в дом, она голос чуть-чуть пригасила. Нет, качнул головой, на воспитание отдал воеводе. Тот растил не ребенка, а пса, в ком воспитывал силу. Там за слабость калечат, там места не сыщешь свободы. Так я рос, он своим не считал меня, я был клеймом. Вспомнил лишь потому, что в дружине я выслужил имя. К золотому наследнику бросил меня под крыло старший брат при Иване, чтоб стать небесами чужими. Щит и кони порученец, кто угодно, только не равный. С детства тянутся к тем, кто обласкан и кто впереди. От другого пока он полезен, покорный, исправный. Держит рядом как вещь, запрещая надежду в груди. Ложится на ткань и на руку, сжавшую душку.
Где-то там за кустами холодная бьется вода. Яда смотрит в упор, различая чужую ловушку. Скверно финист учили, и в этом большая беда. Не тому, как служить в этом деле, ты стал безупречен. Не учили тому, что ты вправе просто дышать. Он действительно дрогнул, он болью давнишней отмечен, и глубокую рану уже не выходит скрывать. Только поздно, сказал он, такие науки учить. Поздно только для мертвых, она отрезает сурово. Брат твой не ровня тебе, ему нечем за верность платить. Он не худший из нас, он цепляется глухо за слово. Разбалован, высокомерен, он любит покорность. Только крови большой на нем нет, он не рубит со зла. Он привык, что я щит, что во мне безотказная твердость. Он так вырос, и я двига, такие вершит он дела. Зло не в пролитой крови, она замедляет шаги. Оно в тех, кто в покое, бархате сладко уснет, пока кто-то другой отдает за их трусость долги. Пока кто-то другой эту страшную плату несет. Он отдал тебя ведьме и в замок вернулся без слез. Жив ли ты или мертв, ему все равно, оглянись. Поперек старый ствол перекрыл им тропу меж берез. Она руку берет, опираясь на верную кисть. Он усмехнулся устало, не так уж ты рвешь меня, яда. Иван вырос таким я, как память чужого греха. Но она у ключа вернулась, не пряча ни гнева, ни взгляда. Это трусость и эго, привычка, что в корне плоха. Если брата родного он бросил, не дрогнув лицом, если слабых не видит, какой из него выйдет князь? как он станет народу надежным, Справедливым отцом. Финист выдохнул шумно, как будто порвалась вязь. Что ж ты бьешь так под дых? Он отвел потемневший свой взор. Правда горькая, финист, но надо назвать это зло. Чтоб закончить служить, разорвать этот давний позор. И чтоб заново жить, принимая родное тепло. Шаг за шагом ведро оттянуло мужское плечо. Княжич к люду глухой произносит он ровно и сухо. Смерть разменная медь, ему чужая боль нипочем. А сестра не такая, в ней нету надменного духа. С малых лет, как за братом, ходила за мной, словно тень. Она светлая, я, да скажи, она вправду укрыта. Ветка старого дуба скользнула в зеленую сень. Усмехнулась хранительница, тайна надежно зарыта.
Ловко вывернул финист, но путь я тебе не открою. И не в слабости дело, а в том, что не зная пути, тебя враг не использует в темную, встав за спиною, и сам сгоряча не рванешься туда, чтоб спасти. Она жива и медна, он замедлил уверенный шаг. Это странно, я верю тебе, значит, сказки не так уж и правы. Говорили мне с детства, яга — это гибель и враг. А я вижу, что ты не творишь людям зла для забавы. Ветер тронул висок, свет скользнул по зеленым глазам. Я недобрая сказка, дарящая даром покой. Зло и правда не меряются по удобным словам. Здесь спасают не мягкой, а жесткой и верной рукой. Но зачем же так зло ты с Иваном моим обошлась? Он нахмурился глухо, шагнув в этот тягостный спор. Для чего ему эта болотная мертвая грязь? Он сам выбрал, воитель, свой точный и злой приговор. Твой Иван заявился под ночь, громогласен и пьян. Он потребовал княжну удобную в злате рабу. Я дала ему древний болотный тяжелый туман, ту, что спесью не взять, не согнуть под чужую судьбу. Ты судишь по слухам, не зная болотной княжны. Она зла и опасна, но предана будет своим. Во дворце не выживут те, что покорно нежны. Она ни ножу, ни отраве не сдастся чужим. Он пришел за услугой, оплату отдал из чужого. Он тобою швырнул, не моргнув, не спасая лица. Я дала ему зеркало злое, честное, живое, чтобы в нем он увидел не титул, а сердце глупца. Но послушай, воитель, утопии есть тайный закон. Если встретит она хоть крупицу живого тепла, если отклик Ивана разрушит застойный заслон, она станет прекрасной, какой никогда не была. Она станет красивой, природно меняя свой лик. Но нутро не изменишь, в ней воля пребудет крепко. Пусть обманутся все, видя нежности призрачный блик. Свое право беречь не отпустит ее рука. Она яростно будет хранить то, что сможет любить, и щитом станет там, где не справятся сотни мечей. Пусть она научилась изящно и ласково жить, но для недругов все еще холод болотных ночей. Хоть твой брат не заслуживал шанса все это прожить, и по совести должен был сгинуть среди лживых речей, я дала ему жизнь и возможность ее заслужить, а не гибель в петле из невидимых подлых сетей. Не всегда исцеление сходит в уютных ладонях, а вернется уроком болотная, топкая грязь. Человек узнается не в злате и княжеских бронях, а тогда, когда рушится ложная горькая связь. В заповедном лесу каждый встретит свое отражение, где под маскою монстра скрывается верный ответ, где за подлость и спесь наступает слепое крушение.
А за честную боль открывается истинный свет. Она сходит с тропы, опустившись на старый пенек. Пальцы гладят студеную, чистую воду ключа. Лик обманчив, воитель, и внешность пустой уголек. Ты ведь старую ягу увидел, шагнув сгоряча. Ты не знал про личину, но вел себя с честью мужской. Ты смотрел с уважением к годам, понимая предел. Финист трет пальцем дужку, и голос звучит с хрипотцой. Ну а Мерлин зачем на тебя без личины смотрел? Она ловит укол, затаенный, ревнивый, глухой. Кто волшбе обучен, видит морок, как тонкую нить. Тратить силу нет смысла, спадает обман колдовской. К тому же он знает меня, это не отменить. Нас свела лишь беда в те года, где царил непокой. При тяжелых вестях нам пришлось этот кубок испить. Все понятно, роняет он сухо, качнув головой, сжав сильнее ведро и пытаясь в молчании остыть. Она руку из влаги выносит, прозрачна вода. Он не злой, не добрый, он сломан и выжжен дотла. Скрыт за спесью, за разумом, я направила к топе туда, где не смерть его ждет, а где сбросится гордость и мгла. Там на старом болоте, где кваканье жаб, как струна, он отыщет судьбу, если спесь свою бросит на дно. Если не будет глупцом, пробудившись от долгого сна, где озеро встретит его, как им свыше дано. А не примет свой дар, то утонет в себе навсегда. Лес застыл, только звонко струится меж камнем ручей. Она подала воду в ладонях, и пала беда, отпуская его из оков бесконечных ночей. Протянула ладони, эй, финист, и он без затей наклонился к воде, не касаясь губами руки. Только холод и камень, и чистая сила ключей, что смывает усталость и тяжесть незримой тоски. Капля влаги блестит на его огрубевшей губе. Он стирает ее, оставляя глухую броню. Взгляд становится ближе, не бросив упрека судьбе, словно он доверяет ее колдовскому огню. Хорошая эта вода, ровный голос звучит. Я плохого не дам, напряжение рассыпался груз. Выдает черенок и мешок там, где дуб шелестит. Накопай пескожилов, у русалок особенный вкус. Он берет инструмент, не роняя ни слова в ответ. Быстро все накопал, потяжелевший мешочек неся. Только вышел из тени на чистый, нетронутый свет. Воздух вздрогнул невидимой, скрытой тревогой сквозя. Из ветвей черный ворон спускается, морок прорвав. На плечо к ней садится и щелкает клювом своим. Она гладит пернатого, слушая тайны дубрав. Улетай, говорит, и он в небо уходит, как дым. Наблюдаешь, он смотрит, следя за полетом крыла. Это очи мои, говорит, не меняя лица. Беду лучше видеть, пока она в дом не вошла, чем пустить на порог, дожидая слепого конца. Он ищет чужой, мельчайший, запутанный след.
Что с виду пустяк может скрытую бурю нести. Я не всемогуща воитель, спасая от бед, и не вездесуща, чтоб все перекрыть им пути. Вдруг вода в роднике исказила хрустальную нить. Тяжело бьет о камень, стирая серебряный след. В глубине начинает тревожно и странно сквозить. Синеватый, холодный, чужой для источника свет. Яда глухо ругается, это антим не к добру. Мне хватит кикиборы, этот психоз ни к чему. Уходим сейчас, разрывается зев на ветру. Ее хватка на жестком запястье уводит во тьму. Симон, розовый дух, в междумирье безмятежно сопит, а в портале рука руку воина крепко держит, молчит. Мерлин ищет у озера деву, смотря в равнодушную гладь, и, пугаясь созвучья, пытается тайную тягу унять. Сам не зная, зачем он все ищет ее ускользающий след, не желая забыть на княжину свой корыстный дворцовый обед. Где-то княжич Иван вязнет в топком безжалостном темном строю, узнавая цену и гордыни, и слову, и злому вранью. Бьет Антип по камням ледяною весенней безумной волной, но ядвига закон, и она остается незримой стеной. Равновесие дивных вращается, нити сплетая, звеня, где у каждого крест и у каждого искра огня. Шумит заповедная пуща, качая янтарь. Шурчит чистый ключ, разбивая замшелую сталь. Оставлены в прошлом упреки, покорности плеть, и каждый готов за другого дотла догореть. И пусть где-то рыскает враг, презирая устав, невидимый лес бережет их средь древних дубрав. Спит розовый дух, растворяясь в пространстве теней, а дивная жизнь протекает мудрей и сильней. Здесь нет добрых сказок для слабых, где принцы спасают от сна. Здесь магия судит по чести и платится мерой сполна. И там, где ломается сталь, где в беде обрывается нить, останутся двое и правда, в которой им заново жить.